Мама, папа, где вы? Хюрем. Сулейман, спаси меня. Успокойся, Хюрем Хатун. Хюррем. Улыбку и радость приносящая. Сулейман, я хотела бы... Что же, расскажи мне. Я хочу верить в то, во что веришь ты. Твоими глазами смотреть на солнце. Видеть то, что ты видишь. Я хочу верить в Аллаха, в Бога твоего. Ты хочешь стать мусульманкой? Да, хочу. Мой повелитель. Ибрагим, подойди. Господин, не нужно ли вам что-нибудь? Нужно, Ибрагим. Влюбись, наконец, и будь счастлив. Создай свой рай. Я очень счастлив. У меня есть Хюрем. Знаешь, что она мне вчера ночью сказала? И что же? Я хочу верить в то, во что веришь ты. Хочу твоими глазами смотреть на солнце, сказала. Мусульманкой хочу стать, сказала. Она сказала это искренне. С любовью сказала. Ради меня. Чтобы быть со мной единым целым. Ах, любовь, как ты велика. Ах, любовь, не покидай нас. Я ребенка потеряла! Гадюка! Гадюка! Убийца! Сулейман. Хюрем уже 2 дня нет. Разве можно так долго быть султаном? А почему обязательно с султаном? Может, ее уже бросили в море на съедение голодным рыбам? Нет-нет, не так. Может, они отрезали ее длинный язык? Отрезаешь прямо под корень язык этой ядовитой змеи, а потом... Шахатун, ты видела Хюрем? Нет, меня переселили в другую комнату. Хюрем больна, не встает. Сказали, что я заражусь. О, Господи.
Мама. Что сделали с твоей дочерью? Отец. Эта женщина-змея меня убила. А теперь я ее убью. Мое лицо. Сулеймон больше на меня не посмотрит. Хюрем Хатун. Мое лицо погибнуть. Уйди. Ты не умерла, и лицо твое заживет. Ты будешь еще красивее. Давай-ка ложись, давай. На помощь! Ложись. Больше я! Ложись, ложись! Не кричи, не кричи! Аллах! Хватит! Аллах! Бисмиллях! Бисмиллях и Рахман и Рахим! Она стала мусульманкой. Бисмиллях и Рахман.